Это новости на БТБ. Здравствуйте! Активная фаза АТО может быть завершена раньше, чем через месяц. Об этом сообщил начальник Генштаба Украины Виктор Муженко. За прошедшие сутки силы АТО нанесли 24 артиллерийских удара по позициям боевиков вне населенных пунктов. Уничтожены живая сила и техника террористов. Об этом сообщил руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. Летчики совершили 11 вылетов, из них два медицинская эвакуация, сообщил эксперт. В свою очередь террористы продолжают обстреливать позиции Сила То из градов и минометов Блесовдевки, Червоно-Партизанская и пограничного пункта пропуска Мариновка. Также из минометов, но уже с территории России, обстреляна тактическая группа Сила То в приграничном районе. Потерь среди силовиков нет, подчеркивает Дмитрий Тымчук. Из Харциска от Донецкой области в Запорожье эвакуировали 41 ребенка сироту. Всего за последние двое суток из зоны АТО вывезли 170 детей, заявил советник главы МВД Зарян Шкиряк. По его словам, в Запорожье дети будут находиться в полной безопасности под опекой государства. Однако на Донеччине находятся еще 135 детей, требующих немедленной эвакуации в безопасную зону. Подготовка к их перевозке ведется круглосуточно, отметил Зарян Шкиряк. А исполняющий исполняющая обязанности председателя Луганской облгосадминистрации Ирина Веригина сообщила, что вчера из Луганска через гуманитарный коридор удалось вывести 98 мирных жителей. Боевиков Шахтерские прикрывают российская артиллерия. Доказательства этого имеются у милиции. МВД опубликовала перехваченный телефон и разговор одного из лидеров террористов Игоря Гиркина Стрелкова с боевиком. Судя по диалогу террористов, в очередной раз подтверждается их тесное взаимодействие с российской армией, которая дислоцируется возле границы с Украиной. Шахтерск пока еще наш. Вот они единственные, только на окраине находятся. Вот Мало шахтерск нужно занять. И занять Шевченко вот эту всю фигню, чтобы не дать им проскочить дальше. Если они дальше пройдут, все, до свидос. Сами знаете. Я понял, знаю ты спокойно. Ну вот давайте, действуйте. Вас с юга прикрывает российская артиллерия. Прикрыв... Пока у нас есть ночь, пока подойдут резервы, вы должны э, зачистить там все премьер министр Малайзии и Нидерландов сегодня обсудят крушение малайзийского Боинга на востоке Украины. В результате аварии погибли 298 людей. Премьер-министр Малайзии Наджиб Разак находится в Нидерландах с официальным визитом. Встреча посвящена исключительно вопросам расследования причины и обстоятельств крушения авиалайнера. По итогам визита премьер-министры двух стран, потерявшие наибольшее количество своих граждан в небе над Украиной, выступят совместным заявлением. Офицер связи вооруженных сил Нидерландов находится в расположении украинских военных близ места крушения малазийского Боинга. Он будет предоставлять нидерландскому правительству корректную и актуальную информацию о конфликте. Как пишет газета Dutch News, Минобороны Нидерландов эту информацию подтвердила. Ведомстве заявили, что использование офицеров связи является обычной практикой при проведении крупных операций. Сегодня в Минске состоится заседание трехсторонней контактной группы. Стороны обсудят вопрос о доступе международных экспертов на место крушения малазийского самолета. Об этом заявил глава Государственной комиссии по расследованию обстоятельств авиакатастрофы Владимир Гройсман. Также вблизи места крушения разместят базу, где смогут расположиться международные эксперты. Вместе с тем, украинские военные не будут силой восстанавливать контроль на месте падения Боинга, отметил Владимир Гройсман. По его словам, власть предлагает использовать беспилотные средства для мониторинга ситуации и технического исследования территории. Они засвидетельствуют, что украинская армия в этом районе боевых действий не ведет. Позиция президента Украины полягает у негайному. Позиция президента Украины заключается в немедленном допуске со стороны террористов международной группы, которая будет проводить расследование. И самое главное, нужно найти тела. Если они там есть, их нужно найти и вернуть на родину. Это принципиальная позиция украинского правительства. И это должно быть исполнено. И здесь вопрос только в решении. Других препятствий нет. Украина удерживает сегодня все взятые на себя обязательства и готова к открытому мониторингу всех процессов. В том числе и в работе вооруженных сил. С нашей стороны есть только содействие. В том числе и в работе сбойных сил. И сегодня на закрытом заседании Верховной Рады Украины депутаты рассмотрят ряд вопросов, связанных с расследованием причин крушения малазийского самолета. Парламентарии обсудить ратификацию соглашения с Австралией, направление ее персонала в Украину и с Нидерландами о а международной миссии защиты расследования. А также вопрос отставки премьер-министра Арсения Яценюка. На Грушевском работает наш корреспондент Наталья Пругар. Она на связи со студией телефона. Наташа, доброе утро. Что тебе уже известно? Здравствуй, Катя, да, действительно, заседание сегодня проводится в закрытом режиме. Депутаты сегодня будут решать судьбу правительственных законопроектов о секвести бюджета и о уведении чрезвычайного положения в энергетике. Также большая интрига в том, будут ли депутаты голосовать за отставку премьера. Напомню, именно то, что неделю назад депутаты не проголосовали за законы, которые подготовил Кадмин, стало причиной заявления Арсения Яценюка об отставке. И нынешнее заседание должно нести ясность пойдут ли депутаты на компромисс и продолжит ли нынешний состав Кабинета министров свою работу. Скажу, что перед заседанием нам удалось пообщаться с депутатом Олегом Лешком. Он сказал, что вряд ли вопрос об отставке правительства наберет достаточно, достаточное количество голосов и подчеркнул, что против закрытого заседания, мол, люди должны знать, как голосуют парламентарии за важнейшие вопросы. Студия. Что ж, спасибо, Наташа. Напомню, с нами на связи была корреспондент Наталья Пругар с новостями из Верховной Рады. Правительство Украины готовится к проведению масштабных внутренних реформ. В их реализации Киев надеется на помощь со стороны Соединенных Штатов. Об этом заявил министр иностранных дел Украины Павел Климкин во время встречи с американскими конгрессменами. Глава украинского МИД сообщил о ходе проведения АТО на востоке Украины, а также рассказал о сложной экономической ситуации в стране, <кхм> возникшей в том числе из-за агрессии и экономического давления со стороны России. Мы готовы дать общинам, районам и регионам больше свободы, политических и экономических полномочий. Но это предусматривает и большую ответственность. Россия же влияет на террористов. Россия поддерживает ключевых лидеров этих террористов. Все они граждане России. У них у всех есть связи с российскими спецслужбами. Введение новых санкций означает, что ЕС осознал масштаб преступлений террористов на Донбассе, действия которых осуществляются при помощи и непосредственном участии России, отмечают в украинском МИД. Важное значение также имеет введение ограничений на торговлю инвестиций во временно оккупированном Крыму. Напомню, во вторник президент США Барак Обама объявил о дополнительных санкциях относительно энергетического, оборонного и финансового секторов российской экономики. А с 1 августа в силу вступают санкции от ЕС. Yes. Власти Норвегии планируют присоединиться к санкциям Евросоюза против России. Об этом говорится в заявлении министра иностранных дел Норвегии Берге Бренде. В ближайшее время в парламенте страны проведут консультации по этому вопросу. Норвежские СМИ отмечают, что депутаты, вероятнее всего, поддержат санкции. Напомним, что Норвегия не является членом Евросоюза. И сегодня в Воронеже состоится допрос украинской летчицы Надежды Савченко. Следователи проверяют ее заявление о похищении с территории Украины. Напомним, что 31-летняя летчица Надежда Савченко воевала на востоке Украины в составе добровольческого батальона «Айдар». В июне она попала в плен к террористам, а через некоторое время оказалась в Воронежском СИЗО. В Следственном комитете России уверяют, что Савченко проникла на территорию России под видом беженки и была задержана. Ее обвиняют в причастии к убийству двух российских журналистов. Все обвинения в свой адрес Надежда отрицает. И вот что она рассказала о своем похищении в единственном интервью после ареста. Плохо то, что это было тайно, это было действительно похищение, и как бы это было удерживание. Меня допрашивали там сначала, как сказали, как свидетеля, потом уже, понятное дело, как подозреваемого, потом все-таки посадили законно в русские тюрьмы. Плохо шугут. Ребят, ну скажите честно, ну да, все, разыграли, взяли. Не надо вот этих вот басен, что я там беженка, что я там убежала, еще что-нибудь. Берлин требует немедленно освободить Надежду Савченко и режиссера Олега Сенцова. Германия квалифицирует процесс над Надеждой Савченко как нелегитимно, отмечает глава МИД Германии Франк Вальтер Штейнмайер. Мы ожидаем, что Москва будет придерживаться стандартов прав человека и международных норм. Мы постоянно напоминаем об этом нашим российским собеседникам, подчеркивает дипломат. Но Конгресс США рассмотрит законопроект о запрете признания Крыма частью России. Текст документа пока не обнародован. Его внес конгрессмен-демократ от штата Вирджиния Джеральд Коннелли. Однако в начале августа Конгресс расходится на каникулы, рассмотрит законопроект, когда депутаты вернутся на свои рабочие места. Напомню, власти США неоднократно заявляли, что не признают присоединение Крыма к России, однако законодательного запрета на подобные действия не было введено. На этом у меня пока вся информация. Оставайтесь с нами. До встречи уже меньше, чем через час.